за Тодоров. За. Целиков. За. Человек Васильев. За. Человек Зиновьев. За. Владченко. За. За, за. Иванов. За. Дерменжи. За. Чернышова. За. Кривцов. За. Райчев. За. Вам необходимо запросить, как вам откроить эту окончательную оценку, предложится, до 3 половин, для выступления до 3 половин, работа завершается за 20 минут, Без справедливо. Подняв его. Кто за? Кто против? Кто Принимается. Первое у нас единое. Про заточный наказ по на оценку на оценку на оценку на оценку на мы провели опцион по поводу помещения, все знаете до насыпала что там кофе, там тридцать семь квадратных метров. Срок аренды прошел привод, прошел привод тебе. Ну, и, естественно. автоматически э, аренда и э, необходимо объявить аукцион. Для того, чтобы объявить опцион нам надо было на сессии решить вопрос, что это помещение относится к э, той списке список номер один и списке номер два, которые э, Искарадо должна позволить на сессии разрешить, то есть, разрешить э, провести аукцион и сдать это помещение в аренду. Ну, э, мы э, эту ситуацию выдержали э, и поэтому, по во-первых, по-малому зарабатывали на отцов, где-то, может хотя бы две недели, но там от пяти до двух недель. Ну, все уже, то, что было, было. Но, да. То, что было, теперь мы э, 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 издали наказ для того, чтобы отменить э, рацион, и потом, естественно, отменить новое. Многие уже там чуть не собирают списки, помните, что закрывается магазин и так далее. я вам объясняю что магазин не закрывается просто помещение будет объявлено на аукцион и кто выиграет магазин будет предназначение этого помещения будет то же самое как и -то. будет магазин кто там будет хозяин кто выиграет то будет хозяин поэтому это не, не Сам магазин не закрывается в отношении аптеки, ну я скажу параллельно в аптеке которая тоже у нас есть вопрос, это помещение тоже с левой стороны. Мы, э, мы прошло в проект э, э, по ремонту э, полового отделения, и поэтому мы э, отказали тогда в аренде от помещения. И сейчас э, там решается вопрос, уже много аукцион, там по оптике, и дальше тоже будет Это уже следующий вопрос. Mm -hmm. все, все э, кто арендует у нас, все они будут э, уже 1 октября закончился э, срок аренды. Нам мы обязательно должны быть обязаны для этого Но это, кстати, не Я думаю, что на 16 мы За сюда. Да. А список 1 из списка 2... Список 1 и список 2. Список 1 э... да, это... Э, э, список 2 а это 2 за 2 Это 2 из 2 из 2 из 2 из 2 из есть из 2 из 2 из уже из 2 из уже они тоже должны быть. Не знаю, сейчас мы подумаем Ну мы сейчас servir, и будем эти списки утверждать или же... Мы будем утверждать, что... Скажи, утверди список, что <soft> Да. утвердить все эти объекты, и забрала, ну, то есть, и А Ну Аукцион уже был, да, где-то в Аукцион был вообще? Аукцион был, он был пять дней. Почему-то люди не участвовали. Мы думали, что будут участвовать, но они участвовали. Вообще -то не принимал? Только один что А он, что -то он принимал? Безызычный. А и он выиграл. И он выиграл, он один, да? Ну так как он сейчас, получается, по, по факту мы сделали это неправильно незаконно, У -у -у -у. мы должны его отменить и собрать пакет документов, по новой утвердить на сессии, а после этого выставлять по новой науке. В чем нарушение? Ну, это я объяснил за нарушение такое. Vale. Мы не, не утвердили. по уже, если утвердите, тогда то, то есть не всю процедуру собрали? Да. Так, есть тайны еще. Номер тайны, по стоит без За. За. Перабаджа. Михаил. За. Михайлов. За. Тотер. За. Человек-восемь. За. человек Деновый.